Toyota Carina приехала у нас с забавным звуком. Когда она немного поработает. Оп! И пропадает. Машинка проехала тоже ряд СТО. В поиске причин никто причину не нашел. А причина банально проста. Какой-то Василий чистил дроссель 3 недели назад. Мало того, что он его не почистил, еще и прокладку поставил. Наоборот, вот эта вот дырочка должна быть вот здесь вот. То есть вот он идет канал с вентиляцией картерных газов. И он должен выходить в дроссель вот сюда, попадать. То есть эта дырка у нас закрыта, в картере создается вакуум, и от этого писк такой происходит. Так что такие дела. Вот так вот выглядит дроссель после чистки Василия. Как вы мне дороги, герметчики. Главное, не жалко было столько герметика сюда нахреначить. Дроссель почистили, все восстановили, теперь свиста нет.